На конкурс дети читают стихи Кудинова Софья. Отрывок из Руслана Людмила. Лукоморье. Александр Сергеевич Пушкин. Лукоморье дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью кот ученый все ходит под спи кругом. Пойдет налево, песни заводит направо, сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невидимых зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол, видение полны, там озаре прихлынут волны. На брег песчаный и пустой 30 витязей прекрасных чередой из вод выходит ясно. С ними дядька морской, там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабой-игой идет, придет сама с собой. Там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. И я там был, и мед я пил. У моря видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый, свои мне сказки говорил.